Девять мирных жителей, которые получили взрывные ранения на Донбассе, сейчас находятся в Харькове в научно-исследовательском институте протезирования. После серьезных спинальных травм реабилитацию здесь проходят и двое бойцов АТО. Мы получили их совершенно такими в положении сидячем, одного из них в положении лежа, а сейчас они в зале, они активно работают, один из них уже самостоятельно как бы вот, ну, в Пруссиях, правда, сделал вчера первые шаги в артезе, поэтому вот Такая динамика с ними. Мы думаем, что это только начало, потому что в самом деле ранения были сложные, и они по несколько месяцев еще были в госпиталях. Поэтому этот поток еще впереди. Воля и готовность работать над собой – только одна из составляющих успешной реабилитации. Немало зависит и от технических возможностей, говорит Антонина Салеева. Ведь современными протезно-ортопедическими средствами специалистам удается возвратить к полноценной жизни более 80% пациентов. Один из самых необходимых пунктов – это динамические параподиумы. Это устройство, которое позволяет за счет качательных движений осуществлять вынос ноги вперед. И таким образом пытаться ей напомнить, объяснить, дать понять, как это сделать как будто заново. Потому что в самом деле эта функция у человека полностью отключается. И для детей самых маленьких, и для взрослых. Это шанс из шансов. Такие приспособления можно приобрести в Европе, но бюджетному учреждению они сейчас не по карману. А тех, которые есть у института, недостаточно. К тому же большинство из них были куплены, давно уже успели износиться. Помочь закупить необходимые аппараты взяли студенты университета банковского дела НБУ. В рамках благотворительного студенческого аукциона надежд двигаюсь живу. Задались целью собрать средства на линейку из нескольких параподиумов на разный рост. Ну, ціна одного параподіуму до близько 80 тисяч гривень. Я в принципі переконана в тому, що нам вдасться зібрати ну для лінійки нам необхідно чотири. Тому я в принципі вірю і переконана і дуже сподіваюся на те, що ми зможемо зібрати цю суму. На студентському аукціоні з молотка пойдуть ізділля ручної роботи, сертифікати на услуги і предмети іскусства від звісних українців. Також состоїться показ модних вещей в національному стилі. Само ж мероприятие заплановано на 24 декабря. В В этом году благотворительный аукцион надежд пройдет в Украине уже в девятый раз. Алена Сорока, Александр Романовский, агентство телевидения Новости.